Это лишение свободы, во-первых, потому что, жизнь пострадавших, там, умерших уже как бы не вернуть, или там, если какие-то тяжелые последствия, то как-то должны это все компенсировать те, кто совершает. Наверное, все зависит от случая, но самое плохое, это когда уходит с места происшествия. Конечно, в таких случаях надо ужесточать. Расстрел или 25 лет каторги. Естественно, нужно. Думаю, да, наверное, да. Почему? Участились случаи подобного рода. Вот поэтому, что уже страшно ходить по улицам, переходить дорогу. Ну, конечно, как это. Надо, чтобы ужесточить немножко наказание. Не немножко, а хорошо. Ну, чтобы такого как можно меньше случалось. И люди думали, прежде чем садиться за руль. Нужно. Почему так думаете? Нарушают закон многие. Ну, если без смертельного случая, то тогда должны быть принудительные работы. Если со смертельным, то, соответственно, реальное наказание должно быть. Всегда как-то близко к сердцу это воспринимаешь и представляешь, что если бы это произошло с твоим, не дай бог, то я даже не знаю, я бы была, наверное, в шоке. Я считаю, что надо ужесточить, да, меры, потому что многие уходят от наказания. Ребенок это, сами понимаете, для матери кто? Самый близкий, самый родной человек. Судить их надо, прав лишать надо. Потому что, у меня тоже был, в принципе, случай, когда человек погиб не по его вине, и хотели, посмертно на него все хотели повесить. В итоге так ничего и не разобрались. Человек как жил, так и жил, а другого нет. В первую очередь, это лишать водительских прав на пожизненно. И также ужесточить наказание вплоть до лишения свободы на больший срок. Просто сейчас не знаю по законодательству, сколько дают.